Юлия Друнина. Зинка. Мы легли у разбитой ели. Ждем, когда начнет светлеть. Под щинелью вдвоем теплее, на продрогшей сырой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома в яблочном захолустье мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый. У меня лишь она одна. Пахнет в хате квашней и дымом. За порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле. Вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом в сырой щинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось все горше. Шли без митингов и знамен. В окружение попал подорший наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробрались по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей щинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашней дымом, за порогом бурлит веста. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтобы тебя она не ждала.